Можно. Заместитель председателя правительства Республики Северная Осетия Алания Томай Вербеков Сарбекович. 3 июля 2020 года в правобережном и части Ардонского района в результате ураганного ветра были повреждены линии электропередач, в результате которого город Беслан полностью обесточен. Ряд населенных пунктов правобережного Ардонского района пострадали объекты социального характера и частного сектора. В тот же день было проведено КЧС района под председательством председателя правительства Тускаева Таймураза Руслановича, членов правительства и представителей муниципального образования правобережный район, на котором были приняты решения по ходу ликвидации чрезвычайной ситуации. В настоящее время организованы аварийно-спасательные работы. Привлечено более 400 человек и 50 единиц техники. Основной задачей является срочное восстановление объектов социального характера, а также оказание помощи гражданам района по ликвидации последствий ураганного ветра.